В первом квартале у нас было совершено 17 попыток проникновения на охраняемые объекты квартиры. Все предотвращены, 17 человек задержано. Но отмечается, что основная доля попыток была в городе Перми, 13. В прошлом году таких попыток было более трех десятков. Всего за первый квартал 2013 года в регионе зарегистрировано 427 краж из квартир. По словам полицейских, основная причина этих преступлений в том, что граждане пренебрегают элементарными мерами безопасности. Отметим, что за последние 10 лет в Прикаме на объектах, охраняемых сотрудниками органов внутренних дел, не было совершено ни одной кражи. В городе Перми ежесуточно работает 25 нарядов. Это в среднем по 5-7 в каждом районе и 45 нарядов в Пермском крае осуществляют эту деятельность в круглосуточном режиме. Также для надлежащей организации силами и средствами организации реагирования значит, нами внедрена система аргостраж, это система спутникового мониторинга наших групп задержаний.